Да, тут насилием не помочь. Всякое насилие неизбежно родит встречное насилие. Экзекуции, словечко какое-то искали. Тут действует простой закон. Человек может родить только человека. Мышь только мышь. Добро только добро, а зло только зло. Просто. А вот никак не пойду. Хорошо, как бы так. А я скажу, что и от добра зло родится. Мне недалеко ходить. Сынок у меня подрос. Ну, поначалу-то я не замечал за ним, а потом гляжу, погуливать стал. И что не сотворит, мать его покрывает. Но я за ремень. А она на руке повиснет, коли не надо, мол, лучше добром. Вот вам добром. Истинный разбойник вырос. Ладно, я схватился вовремя, пока по миру не пустил. Показал ему на дверь и сказал, на порог не пущу, покуда жив. Вот теперь ходи и думай, что он еще учудит. Дом спалит или с кистенем на большую дорогу выйдет. А откуда все? От добра пошло. Вот видите, вы не согласны, а ведь выходит, по-моему. Как это? А вот так, вот вы ему зло сделали, а теперь от него зла ожидаете. А может, надо было бы и на себя взглянуть. Может быть, и сам не без греха, а? А кто без греха-то? Да ведь всему мера есть. Стало быть, грешить да в меру? Да, это мы слыхали. Попостился, поговел, причастился и греши сызнова. Так? Да. Ишь, куда залетает. Небось, жил в лесу, молился к колесу, а едва в город ступил, уж на Бога замахивается. Нет, он на Бога не замахивается. Он правду ищет. Правду? Ага, правду. А где она, правда-то? Кто ее видел, правду-то эту? В чем она? Правда? Господа, в чем дело? Что случилось? Что случилось, господа? Правда в том, что в каждого человека Богом положено и добро, и зло. И завещано неустанно трудиться, чтобы добро побеждало зло. И труд этот каждому доступен. Бороться со злом, брать власть над ним силой добра. А мы торопимся брать власть над другими, а о себе и забываем. Человечество своим государственным устройством стремится совершенствовать мир, улучшить его, сделать справедливее. Но при этом забывает главное, что ведь жизнь-то создается людьми, и каждым человеком в отдельности. Так вот этот каждый-то человек и должен улучшаться, трудиться над собой, бороться со своим злом, совершенствовать себя. Ну тогда и жизнь же станет совершеннее, и общество станет совершеннее. Ну вот как это-то не понять? И я так думаю, Лев Николаевич, я способна в это поверить. А брат мне говорит. Что говорит? Пока ты будешь совершенствоваться, царь, генералы, жандармы и урядники всех умных людей перевешивают. А коли ты дойдешь до ума, то и тебя тоже. Как же быть? Это я уже слышал. И ничего не смогу добавить. Вот и думаешь. Может быть, хоть наука. Что наука? Может, наука одолеет темноту людскую, поможет людям ужаснуться, научит жить иначе. На науку надежда слабая. Уж очень она сама собой занимается. Ну а как же без науки? Теперь нам без нее нельзя. Вот хотя бы поезд или фонарик электрический. Все наука.
Хорошо бы фонариком все и кончилось. Ведь рядом с фонариком пулемет. Ну, что нового не придумают, что они изобретут, все во зло людям хотят обратить. Вот, скажем, недавно аэропланы изобрели. Вот уже думают, какую бы это мерзость на голову скинуть человечеству. И вот как. Вот я и думаю, чем больше такая наука будет успевать, тем больше люди должны объединяться на борьбу с ней. Вот куда дело-то пошло. За прошлый год пригласили меня в Стокгольм на Конгресс мира. Ну, я уж совсем был собрался, речь даже набросал. Не пустили. Ну, говорит, ты старый, сиди дома. Да. А чё? Вот едем же. Ну, хорошо. Разговариваю. Только вот курят больно много. Да перестаньте вы курить. Неужели нельзя сдержаться? Ведь дышать же